Привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог всього світу, не лише України, Влад Рос. Вітаю, Владе! Да, ви, дорогі друзі, досі пані, якщо ви знаходитесь на нашому каналі, то ви знаходитесь в прекрасному гаю з Тетяною. <св 'язок> Ой, похвалили, але похвалили, я можу сказати, дійсно заслужено, адже всі прогнози Влада Роса. Які були у мене на каналі, дійсно здійснювалися. Просто тому що дуже часто пишуть багато коментарів, що, мовляв, не здійснюються. А й ті всі, що чула я, не знаю, де ви слухали Влада Роса, тому що на каналі ясно бачу, завжди всі прогнози були точні і влучні. Влада, дивишка, під описанням цього відео заказувати нотальну карту, годовий соляр у астролога Влада Роса. По вайберу, по WhatsAppу, завжди саме можна зв'язатися. Владе, Донеччина ворог захопив село Веселе, село Веселе в окупації. Люди стурбовані, Покровськ, Добропілля. Чи буде ворог просуватися далі? Чи вдасться стримати все ж таки нашим силам і не дати окупувати наші території на Донеччині? А, ну ви ж розумієте, що поки справять та міріки Саліван ось зараз обмінювалися, виходить, Большой обмен, великий обмен, обмен, да, произошел между, значит, Российской Федерацией, Германией и Америкой. Вот этих всех людей там, значит, из, из Германии вообще был у них красненького убийца, возвращен в Российскую Федерацию, да. Слава Господи, спасли здоровье, значит, тех людей, которые сидели в застенках. Значит, Российская Федерация, например, карамурза младший, да, спасем фактически. Вот и кто в аэропорту встречал их, вот, например, Карамурзу, да, этого. Понимаете, там стоял, значит, президент Америки Джо Байден, прямо возле трапа самолета. Камала Харрис стояла, вице-президент Америки, и рядом стоял Салливан. Вот, дорогие друзья, вот кто управляет Америкой? Вот скажите мне, пожалуйста. Мне такое ощущение, что Соливан да, на данный момент со всей внешней политикой. Так вот, Соливан все делает для того, чтобы Украина проиграла эту войну в Донбассе. Понимаете, в чем дело? Он хуй. Они проголосовали. Помните, я говорю, что в апреле проголосуют однозначно законы. Мой прогноз сбылся. Опять у них многие передачи не сбываются. Дорогие друзья, сбываются на все 100%. Вот. И я, когда выделили 61 миллиард долларов да, Украине, и они опять все это задерживают. Салива нам задерживает ровно столько, чтобы выйти на мирный трек переговоров, капитуляцию Украины, чтобы сдать полностью Донецкую область. Поэтому задача Соливана и Америки сдать, значит, в ближайшее время обязательно это Часовьяр, чтобы мы потом дошли до Краматорска, до Славянска, и все это в его задачу до конца этого года, чтобы орки были там, понимаете, в чем дело. Идет сдача, вот весь этот обмен, понимаете, вот непонятно то, вот, вот, случился вот, он вот сейчас. Как вы думаете, это, я думаю, это вообще заключен пакт Молотова-Риббентропа о сдаче и капитуляции Украины в целом, дорогие друзья. Нам не предоставляется то оружие, даже чтобы мы защитили Покровск. А вы должны понимать, если мы вдруг враг возьмет Покровск, это все, это капитуляция Украины. Вот, просто дальше открывается дорога на Днепр, открывается на Павлоград. Там все военная промышленность, где у нас производится, понимаете? Коксахимы всякие. То есть, то есть мы не сможем даже иметь... То есть ТЭС отапливать просто этого, все. Там уголь, короче. Да, дорогие друзья, там просто полный кавардак. И нам опять задерживают. Нам опять пипеточную помощь. Чайную ложку в рот затягивают. Да, вместо того, чтобы дать нам все, как Тут у нас всякие маки Помпео сказали, что нам могут дать. Но это все абсолютнейшее вранье, это полтриллиона долларов. Короче, у нас нет просто вооружения сдерживать врага, потому что Америкой правит Джейк Салливан. Пока этот Джейк Салливан правит Америкой, у Украины не будет большого счастья. Но слава тебе, Господи, вроде бы осталось править ему полгода. Просто жахливо. Поэтому напряженная ситуация, жахливая ситуация, честно. Могу вам сказать, я могу сказать города, которые мы сейчас в ближайшее время потеряем. Торецк, э, Нью-Йорк э, и час дорогие друзья. К сожалению, Часовьяр яр мы тоже также очень длительно будем терять в течение всего августа месяца и сентября. Понимаете? Я хочу сказать, что еще долго мы утримуем тоже часть альяр Уже сколько идет... Но, к сожалению, враг прорвался через веку, он уже перешел. А Джейк Соливан не поставляет нам оружие. И вообще, они у них уже пакт молотова риббентропа подписан, понимаете, между Америкой и, Российской Федерацией. Если они обменялись сейчас преступниками, убийцами, понимаете, в чем дело? Убийца. Олаф Шольц выпустил убийцу из Германии. То о чем говорит речь, понимаете, о чем? Говорит только о том, о том, что сдача интересов. Уже Зеленский начал говорить о том, что даже если орки не выйдут с территории Украины, он уже готов подписывать все, если Народ проголосует, а для этого будет создан референдум. Естественно, референдум украинского народа будет против этого, понимаете, в чем дело. Но у нас сойдет капитуляция, уничтожение Украины в ближайшее время. А когда некоторые такие лысые ванги говорят, что будет мир, супер классно, все замечательно. Лысая ванга это Гордон, кто не знает, что все будет замечательно. А, да, дорогие друзья, это капитуляция Украины. Все, что провозглашает Гордон, это капитуляция Украины. Це жах, це просто жах. Е, Влади, а атака масована от на днях дронами, оціми пластмасовими, як я їх називаю. Що це було? Це якась була розвідка? Чи вони готують масовану атаку? Просто. Яка ціль була цієї атаки? Ну це не... ну, ж дрони, ми вже всі розуміємо, і ЗМІ про це трублять, що це були такі ну, не липові дрони, але вони ну, я їх називаю пластмасками. Ну, это же все, вы же понимаете, что одновременно происходил обмен преступниками между Российской Федерацией, Германией и Соединенными Штатами. Да? И одновременно хотели замочить Илью Пономарева. Понимаете, в чем дело? А, вот, а Илья Пономарева это та цель, это, это, вот, показательно хотели показать. Наших людей, которые убивают за границей, мы будем спасать. А предатели типа Илья Пономарева, можем выпустить хоть сотню пластмассовых этих всяких, этих, как то не называется, шахедов, да, но если одни из них попадут до Пономарева и уничтожат его, вот мы с этими врагами и сражаемся, и они должны быть уничтожены. Как вы не заметили эту связь да, между обменом, значит, большим объявленной между Российской Федерацией и Штатами и уничтожением оппозиционера Пономарева? То есть это все один к одному, да, есть нежелательная ситуация и желательная. Поэтому я считаю, что выброшенные как бы, на Киев или Киевскую область масса шахедов, там, или, как они говорят, геране, это все было прикрытие, чтобы убить одного человека и его семью Пономарева. Угу. Ничего себе, с какой стороны вы так разглядаете это питание. Нет, я в этом абсолютно уверен. Ну, слушайте, можно, конечно, конспирологии всяческой как бы, говорить о том, что Пономарев сам придумал это все, но посмотрите на его лицо. Там все ясно, что человек так не мог покорежить. Влада, с точки зрения астрологии, говорят, э, что 15 числа серпня очень опасны для Украины. Что вам говорят звезды? Ну, мне кажется, больше, когда Юпитер будет в квадрате к Сатурну, это будет у нас как раз 19, 20, 21, 22, августа там еще и полнолуния. Ну и я вот как бы вот больше на эти, да, как бы и там еще и будет как бы, период перед. Днем независимости Украины, поэтому полнолуние точно враг не пропустит, и самые мощные удары по нашей стране будут нанесены в период полнолуния 19 августа Медовый Спас. Но они всегда любят на какой-то христианский праздник опять э, что-то начать уничтожать там и бить по нам. Да, вот, как бы, вот такая вот ситуация может происходить. Ну и был самой прогноз, кстати, подписывайтесь на мой канал, я говорил, что А вот эта маса шахетів, которая будет літати на Київську область, буде най літа, саме последний uh -huh. первого, поэтому все збулося uh -huh. uh, влади. У США готуються до нападу Ірану на Ізраїль найближчими днями у зв'язку з вбивством лідера Хамас. Чи бачите ви uh, цей напад? Чи буде він? Ну, зараз буде дуже... угнетающая ситуация именно на Ближнем Востоке. Конечно же, август это, и особенно сентябрь, когда начнутся лунные солнечные затмения, будут говорить о том, что э, э, война, именно четвертая гибридная мировая, будет разрастаться, и уже невозможно будет остановить. Китай, например, будет понимать, что это его последний шанс, он будет думать о том, что Трамп ему не очень начал подходить, потому что э, при Трампе они точно не смогут, наверное, завоевать Тайвань, хотя Трамп, скорее всего, не придет к власти, ну, по крайней мере, они так думают. Поэтому нет последней шанс вот остается в октябре-ноябре месяце завоевать Тайвань. А то же самое происходит с Ираном, да. У Израиля, конечно, он понимает, что э, нужно бить по Ирану прямо сейчас, пока у Ирана нет ядерного атомного оружия, да. а Поэтому я смотрю, что действительно на Ближнем Востоке будет разгораться война, ну и самое главное, Израиль сейчас полностью захватит Ливан. Сейчас будет Хезболла уничтожена, Ливаны будут лететь массовые всякие рода ракеты по Ирану, а если Иран слишком возмутится, полетят по нему и ядерное оружие. А Израиль захочет себя защитить вплоть до того, что будет применено тактическое ядерное оружие по стратегическим объектам Ирана. Поэтому Иран может быть уничтожен. Угу. А вот на рахунок ядерной зброи... Скажіть, будь ласка, чи бачите ви ураження, тому що ворог постійно погрожує нам, там, тактичним теж ударами ядерною зброєю. Чи бачите ви от таку можливість для України? Ні, можна так відкровенно говорити. якщо вони ударять тактичним ядерним оружием, то вони ударять, звісно там, де знаходиться Ф16, тим аеродромам в Румунії, в Польщі. По Україні бити вони не будуть. Они хотят применить тактическое ядерное оружие против одной страны. стран НАТО. Они давно уже мечтают. Сейчас в Румынии все время каждый раз какие-то шахеты проникают. Вот в очередной раз ночью просто опять шахет был в Румынии. Опять Румыния никак не отреагировала. А все наши 16-е, которые, кстати, были, отдыхали в Одессе и видели, что они еще в середине июля летали, в общем-то, на Черном море, ничего не изменилось. Просто Написали в Блумберге, что 31 числа появились F-16 в Украине, дорогие друзья. Но они уже давно тут находятся, они давно тут летают. Но они все еще взлетают с румынских аэропортов, значит, с польских аэропортов и возвращаются себе, значит, в эти же аэропорты. Поэтому, если и будет применено в ближайшее время тактическое ядерное оружие, то только по этим аэропортам. Но при баде, скорее всего, все должны будут вздохнуть. Поскольку Байден уходит, то при Байдене, скорее всего, не будет применено никакого тактического ядерного оружия. Потому что мы видим сговорняк. Сейчас идет капитуляция Украины в этом сговорняке. Да? И они хотят, то есть Америка вместе с Соливаном хотят раздробить Украину и отдать на произвол судьбы Российской Федерации, чтобы та выбрала сторону Соединенных Штатов Америки против Китая. Поэтому Китай начал блокировать значит, торговлю с Российской Федерацией. Сейчас невозможно в ближайшее время ничего будет купить такого большого. Ну и самое главное, БПЛА, все дроны из Китая, Россия просто перестанет возможность покупать, потому что Китай полностью заблокировал все поставки БПЛА, дронов в Российскую Федерацию. Мы видим напряжение между Российской Федерацией, постепенно Российская Федерация отчаливает от Китая, и соединяется в дружеских объятиях с Джейком Салливаном и Джо Байденом. Дай бог, чтобы эта парочка сладкая больше никогда не управляла Америкой. То есть и они сливают при этом Украину. Дорогие друзья, обмен военнопленных в Российской Федерации, и Германии и Соединенными Штатами говорит только об одном. Сливают Украину, между собой договаривая, договариваются за нашей спиной. Владе, а от чи буде обмін великий обмін українськими військовополоненими, яких так багато у ворога? Тому що таких масованих обмінів вже ну таких великих. Ну там не по декілька чоловік вже давно не було. А багато сімей чекає повернення додому своїх рідних? От для цього прекрасний август місяць на ретроградне Міркурі. Беречок. Вот Тритрограда с Меркурия самое худшее, что только может быть. Нет, дорогие друзья. Все старые истории, которые были связаны с прошлым, их всегда можно изменить, улучшить всегда на ретроградном Меркурии. Например, если вы забросили изучать иностранный язык, то очень благоприятно его возобновить на ретроградном Меркурии. Точно так же, как и обмен военнопленными. 5 августа у нас Меркурий становится ретроградной, и до 29 августа он будет именно в этом положении. Поэтому в День независимости Зеленский неожиданно может объявить, что обменены все на все. Вот я тоже могу высказать вот такую вот ситуацию. все военнопленные Украины могут быть обменены на всех военнопленных Российской, в российской Федерации. Да. Но может все равно затормаживаться ситуация, и даже это будет, если принято решение в августе месяце, то плоды этого можем увидеть осенью, в октябре, в ноябре, месяце. Поэтому может сразу, а может быть постепенно. Понимаете? Потому что всегда ретроградность Меркурия связана с запозданием вот такой ситуации. Но то, что будут обвинены все на все, я в этом практически абсолютно уверен. Влада, еще повернусь до подей в свете. Польша сейчас активно готовится до войне. То есть она готовится не даром? Они прекрасно понимают, что после капитуляции Украины, они все знают там будут в кухню. Следующие будут они, понимаете, очень ну а то, что сейчас Джо Байден, Джейк Салливан и Камала Харрис склоняют Украину к капитуляции, я вам могу сказать это очень четко, точно и откровенно. И Зеленскому сказали, что ему вооружение не будут давать. И немцы снижают помощь с 8 миллиардов долларов в следующем году до 4 миллиардов долларов. Да вообще ничего не привозят просто, понимаете? У меня вообще такая как бы, ситуация, нам ровно не, стают, не дают оружие, просто говорят Зеленскому, сдайте, пожалуйста, Краматорск, Славянск, вообще всю Донецкую область, запускай, зачистят. Орки после этого будут перемирие. Какие жах. но ну, я надеюсь, мы не пойдем мы на эти умовы. Ну, Зеленский, как может, вот не идет, он все равно стойкий, оловянный солдатик. Как бы его можно там с, тем, что у него запоздала мобилизация, что надо было мобилизировать еще людей и полмиллиона, а не 200 тысяч, как сейчас это пытаются сделать. Да. Нужно еще и было... Год назад о чем говорил ваш Залужный? Самая грубая ошибка Зеленского – увольнение Валерия Залужного, потому что при Сырском это сплошной кошмар, что происходит. Да. Но даже при так, этих... до речи, вы и говорили, когда было это Сырского. Да, поэтому Зеленский, конечно, будет упираться он тоже владеющий миром, у него имя такое, как у того чувака, который там находится в Московской Федерации. Я вот сейчас видел, он человек помолодел лет на 10, встречающий вот этих преступников и красниковых, выходящих из аэропорта. Либо у него эликсир молодости, либо очередной новый двойник. И я вам хочу вам сказать одно. Появился новый двойник Владимира Путина. Серьезно? Да, это уже новая версия, новый клуб. Это совсем более молодой, более близкий. Заметьте, этот с большим животом почему-то. Вот у него узкие ноги, эти ноги, живот у него что-то выпирает, понимаете? Понятно. Треба Требовательную влагу. И такое ощущение что человеку лет 60, понимаете, что делать. То есть молодежавый такой, так? Да, настоящему Путину, кто не знает, он родился не 52-го, а 50-го года. Родился в деревне Очер, или как его там назвать, там, в Сибири родился. Потом был отдан родственникам Путина, у которых были бездетные. А, ну, в, те, в те времена в 45 лет родить невозможно было. Понимаете, в чем дело? И впервые в питерском дворе он появился в 9 лет. До этого его никто не знал, понимаете, в чем дело. Родился он в 50-м году, и сейчас, по идее, ему 75-й 75 год. Человек похожий, которого мы видели вот сейчас, который встречал в аэропорту, значит, этих уголовников, преступников и убийцов типа Красниковых, да, то есть и этих шпионов, которые там следили за всем издавали, значит, все позиции... НАТО и западных стран, так этот человек на 75 лет не выглядит. Дорогие друзья. Ну, я 75 думаю. лет так не выглядит, даже с пластической операцией. Вспомните Кобзона, дорогие друзья, тоже супер классная пластическая операция, но он как выглядел на свои 70 лет примерно, так и выглядел. Этот чувак лет на 60 это новый клон Путина, всем могу вам сказать и объяснить, это совершенно другая копия. Треба поспостерігати. Влада, дуже дякую, що знайшли час і поділилися своїми прогнозами на найближчий час. Нашим підписникам я нагадаю, що всі контакти Влада Роса, якщо хтось має бажання замовити особистий гороскоп чи натальну карту, будуть обов'язково в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай!